что нету противоречия между свободой слова и э, стандартами журналистики и наше министерство оно однозначно стоит на позиции защищать стандарты журналистики. Что такое стандарты для BBC? Это если вы даете сюжет, мы журналисты вы даете минимум три мнения. Одно за, одно против, одно экспертное. И абсолютно нормально, если какой-то телеканал, например, проведешь журналистское расследование, найдет, что огромные деньги крадутся там, в Министерстве обороны определенными чиновниками, даже в нашем министерстве, и это все выйдет наружу, это нормально, это есть свобода слова. Если оно сделано по всем стандартам, оно доказано, это будет доказательство, окей, пускай это будет. Но когда нам массово засылают информацию, которая не имеет никаких аргументов, никакой логики, нету синхронов, а это просто размышление о том, что, ну вот, как в примере с Мариуполем, город окружен, сдавайтесь, но мы понимаем, что тут это не, не журналистика, и никакой свободе слова речь просто может, не может идти. Это обычная пропаганда, которую нужно закрыть.